Уже не просто пустошь, а замшелая пустота растягивается в глубине сердечных прожилок. Почему-то клюка под рукой и сухость у рта, и все больше с годами на лбу морщинок. Мол, все праздники позади, вот и ты иди. И таким меня видят другие, сутулые, усталые, недоверчивые, но человечные. Но случайно замеченные, простые, встречные. У них потом все меняется на пути. Плечи упрямляют, больше не горбятся, к своим торопятся. Я такой старый, что старость для меня просто слово. И в нем скрывается смысл века, прах долгих дорог, пройденных человеком. Столько сложного было и столько простого, что уже не умещается в моих словах. Я такой старый, что мое сердце больше не старится. Оно бы и радо, чтобы не чувствовать, не горевать. Но стоит кому-нибудь на него взглянуть, тут же встает и, что из сил, улыбается. Безошибочно помнит, кого любила, и первый перед глазами мать. Я такой старый, что старится дальше лишнее. Больше нету древней души в молодильном теле. Тело такое давнишнее. Но в самом деле, сколько таких тел у души на счету? Как встречу его, спрашиваю.